Я желаю всем здоровья, это самое главное, счастья, каких-то новых успехов, удачи, всего прекрасного, исполнения всех желаний. Поздравляем всех с наступающим Новым годом, здоровья, счастья, благополучия и всего самого-самого лучшего. Желаем счастья всему народу, здоровья, успеха, чтобы вы хорошо провели Новый год. Желаю счастья, здоровья. Всего самого хорошего. С Новым годом, с новым счастьем всем, чтобы был мир на свете. Поздравляю всех с наступающим годом козы. Желаю всем больших рогов и много-много зеленой травки. С новым 2015 годом. Пусть он будет удачным и счастливым для всех. С Новым годом, счастья, здоровья. Я желаю в этом году настоящей снежной зимы и жаркого лета. С наступающим Новым годом. Тепла, здоровья, улыбок, счастья в семье. С Новым годом. Всех благ, здоровья, удачи. Поздравляю сыктывкарцев с Новым годом. Желаю самое главное, конечно, здоровья, счастья, удачи, успехов, семейного благополучия, чтобы все в жизни получалось. Были стремления, были победы, были радости, что все было замечательно. Поздравляю всех с Новым годом. Мы приехали из Эстонии, поэтому у вас тут очень красиво. И всего самого хорошего, самого наилучшего и доброго. С Новым годом! Всем хорошего настроения и счастья в Новом году! Желаем мира, здоровья, счастья и всех благ всем людям мира. С Новым годом, с новым счастьем. Потому что Новый год – это рождение каждого человека. Каждого человека. С Новым годом, с новым счастьем. Ми львом, саме ми, ми кілька длого шонит, ми длого міча, ми длого югит, ми длого джонь віджалон, ми т'ян челядіт бидмону і сэвмону, і став бурса, ми львом. Пожелаю всем хороших эмоций в доме, в каждой семье. Чтобы все улыбались, чтобы много-много чудес в 15-м году было. И самое главное, чтобы никто никогда не болел. Пусть год будет 15-й самый здоровый. Так что улыбайтесь, играйте в игрушки детишки, а родители будьте всегда на высоте, зарабатывайте много денег. Ну, пенсионерам пенсии побольше. Я думаю, это очень поздравление. Дедушка, хорошее. Дедушка, а можно я тоже что-нибудь добавлю? А ну-ка скажи. Вот. А, если вы не узнали, я внук Деда Мороза, Ваня. Это Ванька, Ванька да. Мой, да. Желаю в новом 2015 году, чтобы мы рубль покупали за 80 евро, чтобы рубль покупали за 70 долларов. С Новым годом!